Цель собрать это дерево каждый день. Ягодки падают и на полу лежат. Но когда ты каждый день приходишь к этому дереву рано утречком, то ты видишь, что ягодки лежат на полу совершенно сухие. Просто не нужно допускать, чтобы они начинали гнить. И тогда приятный сбор становится таким счастливым, таким полезным для здоровья. Алычай-то думают все, что она кислая, а она настолько сладкая. Она такая сладкая, как мед. Просто ее никто не собирает. Ее никто не собирает, потому что думают, что здесь гуляют собаки, здесь гуляют кошки и гадят.